Доброго времени суток, дорогие друзья. Занимаясь в очередной раз домашним способом обжаривания кофе, происходит такой процесс, при котором легкий ветерок выдувает шелуху кофейную. И на этом этапе зерна становятся чище и им легче обжариваться. Но когда они обжарены, также необходимо провеивать уже готовые зерна. И также это связано с ветром, с потоком воздуха. Все для того, чтобы шелуха отделилась и появилось чистейшее кофейное зерно, пригодное для приготовления. Решил вместе с вами порассуждать о том, когда на нас дует жизненный ветер каких-то испытаний, переживаний, насколько мы укоренены и утверждены в Боге, насколько мы доверяем Ему, не просто верим в Его существование, а в то, что наше основание, наши корни в Нем глубоко. Когда дует ветер испытаний, шелуха отделяется. Как-то Иисус сказал, что сатана просил провеять вас, как пшеницу, чтобы отделилась вся эта шелуха. И это происходило тогда, какие-то испытания были на апостолов. Иисус тогда сказал Петру, что я молился, чтобы не оскудела вера твоя. Он и по сей день ходатайствует за своих детей, молится. Но насколько мы готовы к этим испытаниям, показывает только само испытание. И печально наблюдать, когда кто-то, оказывается, не был укоренен, утвержден в Боге. И какой-то ветер человеческих учений, испытания, проблемы, жизненные трудности делают человека не только неверующим, но и ожесточенным, озлобленным и не желающим что-либо слышать о Боге. На самом деле у нас есть каждый день возможность укрепляться, углубляться, приближаться к Богу. Для этого мы можем и должны есть наш небесный хлеб, Слово Божие, читать, размышлять. Как сказано в первом псалме, что праведник, он не сидит, не стоит и не ходит туда, куда не нужно, но в законе Господа воли его размышляет о нем день и ночь, и будет как дерево, посаженное при потоках вод, лист которого не вянет, которое приносит много доброго плода, которого корни глубоко пущены. Именно благодаря углублению в Слово Божие, именно благодаря молитве, благодаря приближению к Богу, добрым делам, да, то, что Господь сказал, новую заповедь вам даю, любите друг друга. И это также утверждение, укоренение в Боге. Как вы думаете, какие у вас есть мысли, когда подует ветер испытаний? Сколько шелухи с нас летит, и не будем ли мы слишком легкими, чтобы не унесло нас? Спасибо за ваше внимание. Буду благодарен вашим комментариям. И если кому-то это понадобится, можете поделиться этими размышлениями. До новых встреч.